тот день, когда окончилась война, и все стволы полили в счет салюта. В тот час на торжестве была одна, особая для наших душ минута. В конце пути, в далекой стороне, под гром пальбы прощались мы впервые со всеми, что погибли на войне, как с мертвыми прощаются живые. До той поры в душевной глубине мы не прощались так бесповоротно. Мы были с ними как бы наравне, и разделял нас только лист учетный. Мы с ними шли дорогою войны, в едином братстве воинском до срока, суровой славой их зрены, от их судьбы всегда неподалеку. И только здесь, в особый этот миг, исполненный величия и печали, мы отделялись навсегда от них, нас эти залпы с ними разлучали. Внушало нам стволов ревущих сталь, что нам уже не числится в потерях, и, кроясь дымкой, он уходит вдаль, заполненный товарищами берег. И чуя там сквозь толщу дней и лет, как нас уносят этих залпов волны, они рукой махнуть не смеют вслед, не смеют слова вымолвить безмолвно. Вот так, судьбою своею смущены, прощались мы на празднике с друзьями и с теми, что в последний день войны еще в строю стояли вместе с нами, и с теми, что ее великий путь пройти смогли едва наполовину, и с теми, чьи могилы где-нибудь еще у Волги обтекали глиной, и с теми, что под самую Москвой в снегах глубоких заняли постели, в ее предместьях на передовой зимой 41-го, и с теми, что, умирая, даже не могли рассчитывать на святость их покоя, последним, под холмиком земли, насыпанным не чуждую рукою, со всеми, пусть не равен их удел, кто перед смертью вышел в генерал, а кто в сержанты выйти не успел, такой был срок ему отпущен малый, со всеми, отошедшими от нас, причастными одной великой сени, знамен склоненных, как велит приказ, со всеми, до единого, со всеми. Простились мы, и смолкнул гул пальбы, и время шло, и с той поры над нами березы, вербы, клены и дубы, в который раз листву свою сменяли. Но вновь и вновь появится листва, и наши дети вырастут, и внуки. А гром пальбы в любые торжества напомнит нам о той большой разлуке. К вам, павшие в той битве мировой за наше счастье на земле суровой, к вам, наравне с живыми голос свой, я обращаю в каждой песне новой. Вам не услышать их и не прочесть. Строка в строку они лежат немыми, но вы мои. Вы были с нами здесь, вы слышали меня и знали имя. В безгласный край, в глухой покой земли, откуда нет пришедших из разведки, вы часть меня с собой унесли с листка армейской маленькой газетки. Я ваш, друзья, и я у вас в долгу, как у живых я также вам обязан. И если я по слабости солгу, вступлю в тот след, который мне заказан. Скажу слова, что нет и веры в них, кто, не успев их выдать повсеместно, еще не зная отклика живых, я вашу хор услышу бессловесно. Суда живых не меньше павших суд, и пусть в душе до дней моих скончанья живет, гремит торжественный салют победы и великого прощания.